Варька где? Ну, бери ее. Иди. Иди смотреть. Иди. Опа, смотри. Макс, иди сюда. Чтоб у тебя было видео. Вот ты. Вау, горячо. Сваливаться начал. Машин, привет! Привет! Я первый, Маша. Ты первый полосал. А вдруг он весь лес сожжет? Не скажу, ну что поедем? Ты на огонь закинул? Дал какой? Ты такой хотел? Да. Вот. Большой? Ну, больше, когда был большой салат, он тогда хорошо горел. Да, ну все, он сжегся. Все, теперь вот это вот надо подкидывать, чтобы все сгорело. Аккуратно. Оп. Но это только, наверное, маме надо. Отходите. Папа, стой, папа, стой. Я хочу. Давай, аккуратно. Ну хоть А записывай. ты там вырежешь, сделаешь, да? Ну да, потом скриншоты.